Оборюються усі, і циніки і романтики. Перші міркують, навіщо це відзначати взагалі? Другі приймаються, чому святкують лише один день. Вони готові демонструвати свої почуття щодня і не розуміють, навіщо для цього необхідно призначати конкретну дату. Такі дискусії зазвичай виникають у лютому, ближче до 14-го числа. Аргументи обох сторін збирала Ольга Перепелиця. Любить надо всю жизнь. Я думаю, просто в День влюбленных это повод действительно вспомнить о том, что ты любишь, вспомнить о том, что тебя любят, вспомнить о том, что ты любишь весь мир. И мне кажется, что миром правит любовь, и на этом нужно стоять. Это хороший праздник, День влюбленных. Но я уже забыла, когда это было таки, что влюблялась, я. и мама не влюблялась, Никола. И не любила никого, и, и Богу, сколько прожила, и не любила. Три раза замужем была, и не любила. Цветы дары. Я <свят> а кому же быть любовь? Всю жизнь надо любить. Если есть любовь, и ты любишь, надо любить всю жизнь. Любить нужно каждый день, а 14 в втройне. День влюбленных, весна, гормоны играют. Любовь же, же, есть наша жизнь. Конечно, пусть будет этот праздник раз в году. Это и хорошо, что он есть. Это очень хороший день нашей жизни. Наверное, для нас, для женщин. Наверное, не для мужчин, а для женщин. Немножко напоминание, что есть мы у мужчин. А чтобы всегда, каждый день дарили женщинам внимание. Хотя бы чуть-чуть, не именно на праздники, а постоянно. Хороший праздник. Я его уважаю. Он для меня ничем не хороший. Для других, может, хороший. Прекрасный праздник. Хороший, позитивный. Я думаю, такие праздники должны быть. Ну, это лучше, чем Хэллоуин, допустим, по моему мнению. Хоть этот праздник ну, не наш, ну как бы не пришел из Запада, но очень хорошо, что есть. Он должен один день быть как праздник, как все праздники. А любить надо всегда и днем, и ночью, и каждый день, и по выходным. Надо постоянно любить любимых женщин. Всегда дарить подарки на любимые их праздники? В молодости мы не знали, а сейчас, конечно, праздник. Ну, а теперь с бабушкой будем отмечать. В моей молодости как бы этот праздник не праздновался. Вот уже мои дети, они как бы отмечают, валентинки дарят. Замечательный праздник. Чем больше праздников, тем веселее же Классный праздник. Шикарный. У меня день рождения, день влюбленных. Это, конечно, очень хороший праздник, потому что все основывается на любви. Дети рождаются от любви. Любовь штука хорошая такая. Додати нічого: святкувати день усіх закоханих чи не святкувати день усіх закоханих. Кожен знає своє. Втім, із дискусії зрозуміло, що і перший варіант, і другий передбачає одне день закоханих. Існує. Ми поздоровляємо усіх.